Приехали с утра, мы пошли на море. Ой, как хорошо, будет чисто. Вот видишь, встретишь легко. Лето в Анапе, мамы и папы, море и желтый песок. Девушки, парни, кепки, панамы, вот он любви островок. Лето в Анапе, мамы и папы, море и желтый песок. Девушки, парни, кепки, панамы, вот он любви островок. Вы были в Анапе, значит вам известно, что каждый третий по сути считается местным. Поселок Витязево, сука, из всех нас объединяет практически всех. Если вдруг кому-то нужно указать дорогу, мы же местные, конечно придем на подмогу. Мы дружно скажем, что ты в нужном направлении, хотя куда идешь ты понятия не имеешь. Сколько отдыхающих, столько и разливаек, но со спиртным по городу нельзя, это все знают. Шары залитые, а в руках лишь бутылка колы. Дружище, мы знаем эти приколы. Как договориться с товарищем полицейским, мы не спалиться, что оказывается ты не местный. Взять трубу и позвонить другому полицейскому, только так этот вопрос решится по-местному. Лето в Анапе, мамы и папы, море и желтый песок. Девушки, парни, кепки, панамы, вот он любви островок. Лето в Анапе, мамы и папы, море и желтый песок. Девушки, парни, кепки, панамы, вот он любви островок. Много аттракционов, лишающих дара речи. Был только на одном и похвастаться нечем. Красивые девушки, они же зазывалы, предлагают нам стать игроками. Давайте покидаем дротики в шарике. Игра беспроигрышная, сколько? 200 рублей наликом. Выдал валюту и выиграл ручку с Путиным. Как настоящий патриот благодарю тебя. Двинул на море, но там водичка мутная. Платные лежаки, а рядом бабулечка плотная. Собрал манатки и уехал на Малый Утриш. Каждый из местных ощущал этот приятный бриз. А так-то чё, в Анапе вообще бодрячок. Либо взлетел в сезон, либо попал на крючок. Долги, проблемы, попробуй тут не посидеть. Но если вывез, то Анапа ждет новых гостей. Лето в Анапе, мамы и папы, море и желтый песок. Девушки, парни, кепки, панамы, вот он